Здравствуйте, друзья! Мы находимся на канале Камин Москва, и сейчас я вам хочу рассказать про нашу новинку на этой выставке камин Polar Dorset. Чем он так хорош и почему он понравился людям на этой выставке? В камин встроена уже зарекомендовавшая себя топка York, но сейчас эта топка со стеклянной дверкой, называется Orion. У нее полностью стеклянная дверь, как я уже сказал. Она стала по высоте более вместительная. И у нее есть приток воздуха извне. Регулировка у нее происходит одним рычагом. То есть первичная, вторичная и третичная подача воздуха стала более простая, потому что мы управляем все одним прикосновением руки. Они дороже, чем это. Чем рубль? Что хочу сказать по облицовке. Облицовка у нас металлокерамика, выкрашена в белый цвет. Облицовку можно перекрашивать. Подключение камина происходит как сверху, так и сзади. Есть приток воздуха извне. То есть, соответственно, если у вас нету в доме приточно-вытяжной вентиляции, то этот вопрос очень легко решаем. Несмотря на то, что эта печь является новинкой на этой выставке, мы уверены, что она будет популярна и пользоваться большим спросом у наших потребителей.